А я... На входе нас встречает такой большой огромный мишка. Привет, друзья! Вы на канале Фамилия А. Сегодня Что мы будем делать? лечиться и делать массаж. Будем делать ингаляцию. У нас сегодня, короче говоря, физкабинет, физпроцедуры. Будем делать ингаляцию И массаж. и массаж. Владу будем сначала делать ингаляцию, а Свят в это время будет у нас в кабинете массажа. Да? Я хочу. Начинаем? Да. Достаем ингалятор. Тут что это? Вот такой Провод. Это что, таблетки? ингалятор наш в зеленом коробочке. Это что, таблетки? Это Распечатываем. А зачем фильтры? Фильтры нужны какая для того, сумочка. чтобы воздух шел чистый, когда ты будешь лечить свой кашель. Вот такая сумочка. Классненькая. Так, что это мы достали? Ингалятор. Маски. Масочки. В комплекте идет 2 маски для взрослого И для малыша. и для детей. Детская. Правильно надел? Хобот. Носовой. Хоботом вверх. Носорог. Причем сумка очень стильная. Такое взял и поехал. Да? Да. В дорогу. Для переноса. Ну что мы, Свят, не клацай пока. Давай. А вот еще одна трубочка. Это просто в рот вставляется. Вот так вот. Дышать. Дышать. Поглубже, чтобы было поглубже. Аж к горлышку доставало. Ну что, давайте померяем эти маски. Да. Чоботы. Маски это не чоботы, хоботы. Маска хобот. А ну-ка, одевай. Свят, одевай. Сможешь сам одеть? Нет. Я У не... Влада что-то не получается, Свят одевает. Свят, кстати, одевает правильно, не как хобот. Есть. Так, Свят одел, теперь Влад одевает. Так, ну что, получается? Хобот такой одеть. Есть. Ну как, вот они в хоботах, хлопцы. Свят пытается что-то сделать. Соединено. Нужно еще залить. Нет, а ну-ка, какие там у вас хоботы? Вот такие хоботы. Так, Влад одел как хобот, а Свят одел правильно, как нужно, да? Молодец. Ну что мы, будем заливать? Да. Да. Так, ну что, нам нужно залить водичку. Водичку мы используем боржоми, потому что она хорошо очищает Там, пути кашлятельные. да. Наверное, Звери. так. Но мы не доктора, На, держи. но лечимся. Вот В так общем, вот. заливают либо физраствор, мы используем водичку боржоми, или если врач вам какое-то лекарство назначил. Ну, в данном случае мы используем боржоми. Так, есть, залили. Ладно, Сколько закрыли. нужно? Тебе маленькую бери, подержи. Я одеваю. Раз. Готов. В носик. Вставляем. Подожди. Так, так, есть. Ставили. Готово. Ну что, запускаем. И поехали. Мы будем делать не менее 5 минут. Время пошло? Да. А мне этим временем буду делать массаж. Так, вот такой у нас физкабинет. Мама-доктор. Мама-доктор приготовила Два массажера. Синий. Рукавица. синий массажер. Такой более мягкий, светленький, белый. Вот так вот. С какого начала? Свят решил побаловаться, еще одну маску надеть. Хоп, оборвал.
Оборвал, не получилось. Руки опусти. Ровно мягче. А смотрите, какой дым идет у Свята. О, вот такой, а ну-ка. Ух ты, он дышит как дракон. Дракон, вот такой вот дым. А ну-ка, дым пошел. Дым пошел. Дым пошел. Тем временем мама-врач делает, мама-доктор делает массаж Владу. А массаж такой щекотный, наверное, да? И жесткий. Может быть, другой поменяем? Ладно? Да. Давай такой, да? Это более мягкая щеточка. И холодная. Холодная? Ну ничего. Мягенько и классно, да? Ты пытаешься подышать в эту трубочку? Ты дыши глубоко. Ты дыши глубоко, ты дыши в эту масочку, в масочку, а трубочку мы потом еще подсоединим. Мы потом ты сделал воздухоотвод, чтобы дым выходил вниз, а не вверх. Бери, Егор. Так, Сколько минут? еще нам осталось 3 минутки. И потом вы будете меняться физпроцедурами. Да. Свят пойдет на массаж, а Влад пойдет на ингаляцию. Я правильно называю? Да. А то папа не доктор. Вот такой массажик. Влад, ну как тебе, балдеешь? Так, ну что, вот закончились процедуры у Влада и у Свята. Мы еще не заканчиваем, мы меняемся. Да. Мы меняемся. Влад и Свят меняются процедурами. Так, все, выключили. Да. Что мы сейчас Наливаем будем еще водички. заливать или хватит нам водички? Не, надо будет И Владу. заливать еще. Да зальем чуть. Это ж... Ну что, одели мы маску Владу. Свят приготовился к массажу. Ну кто будет запускать ингалятор? Кто включит кнопочку? Мама. Скажите. Я. Вот, вот он, малыш включит кнопочку. Лайк. Пароль. Пароль, чтобы включить. Нет, неправильно. Пароль, чтобы включить. Кнопочку. Думай, Нажимайте на красную кнопку. Все. Так, Свят запустил и приготовился к массажу. Влад прям как йогой занимается. Сел в позу, в йога-позу. дыши глубоко. Медитирует, глубоко дышит. Мыслями собирается. Смотри, не усни. Да он после массажа так расслабился, что его теперь этот монотонный звук др-др-др-др-др-др-др вводит в сон. А Свят там что? Уже заснул? Ага. Даже так. Говорят, это хороший массаж, если человек засыпает. Такой массажер у нас. Мягенький, приятный. Теперь это... Теперь этой жесткой. Ну как? Смотри, кто же боится, он на щекотке. Пока мы проходим процедуры, нажимайте на красную кнопку подписки. И будете с нами смотреть наши новые видео. Первыми. Всегда. А я попробую. Так, Влад захотел
проверить свои способности докторские массажиста, и сделать Святу массаж. Вот так вот. А уже кожа покраснела. Да. Свята. И пока Влад делает массаж, у него отсюда идет дым, как у дракона. Вот такой мы делаем массаж животика. Свят сам захотел. А вот животик давай, мама, помассажируем. Это какие-то щекоталки у нас. И ребрышки массажируем, и животик. Мама решила полечить и барашика. Ну а что? Барашику тоже сделать ингаляцию. А массаж барашику делали? Массаж не делали. Не еще делали? потеряли. Причешем его. Давай. Да я. Вот такой барашику. Чешем спину. Влад занимается йогой. Ну что, ребятки, Свят уже... Нет, Свят уже сделал массажик. У Влада уже подходит к концу его ингаляция. На этом мы заканчиваем. Ставь лайк и подписывайся на канал Фамилия А. Пока-пока. С вами был Влад и Свят. До новых встреч. Да, мальчишки и девчонки, нажимайте на красную кнопочку подписки или нажимайте на экране на буковку А, чтобы подписаться на наш канал. Всем до новых встреч. Пока-пока. Мама у нас решила тоже сделать себе ингаляцию. И ей понравилась такая ингаляция. Нет, не нравится. Это ингаляция для взрослых. Нет, и мне она подойдет. И тебе подойдет, а нужно попробуй. Глубоко дыши. Все, тихо. Круто. Вот и Чувствуешь, Свят, как частички и Свят попадают? полез. Верхние дыхательные пути чувствуешь? А ну дайте папе. Свят, ой. Свят, включай. Ого, папа, у тебя не ингалятор, а какая-то трубка. Ого, как дым будет. Ну все. Ты что, куришь? Мы Нет. заканчиваем. Так. Ты что, лайк и подписывайся Дайте, на дайте. канал Фамилия А. Пока-пока. Вот такой дым. Мы в дыму. А я... Это у тебя баловство. А давай сюда. Так не надо баловаться. Алло.